Всем привет! Вы на канале Chocolate Маша Play, и я хочу, чтобы вы подписались на канал Кошки Маши. Ссылку на ее канал я оставлю в комментарии. Ну, если бы не она, тогда бы у меня не было, почти не было канала. Так что подпишитесь на нее. Ну, на этом все. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой и на ее канал. Всем пока-пока!